Евруля! Всем на борт! Есть, капитан! Алло! Отвечайте! Какое село обрывает провода и подает сигналы? Глупые и непонятные! Это не осел! Это я, Женя! Сумасшедшая девчонка! Оставь штурвальное колесо и беги прочь! Сейчас примчатся люди, и они тебя поколотят! Кто вы такие? Что вам здесь надо? А, это нам что тут надо? Это тебе что тут надо? Чего сюда залезла? Зачем ты что накрутила? Зачем ты что накрутила? Я не знала! На самом деле не знала, я случайно! Тише, ребята, тише! Женя, тише! Все свои. Мы с вами знакомы были, да? Меня зовут Тимур. Меня зовут Тимур. Около дома 34 по Кривому переулку неизвестные мальчишки обтрясли яблони, сломали 2 ветви и помяли клумбу. Чей? У нас бывший медвежатник. Ну я. Чего думаешь работать? Я мигом. Так, хорошо. Мам, меня зовут. Что ты ко мне привязался? Отпусти меня, бабка дома ждет. Часто бьешь? Часто. А почему? По спине в основном, хворостиной или божьими. Ну, коза. А за что? Ну, когда воду не наносила. Вот сейчас коза потерялась, будь она неладна. Коза? Ну, коза она проклята, во враге за перелеском обгрызла мочалу и провалилась, как будто бы волки съели. Звать ты как? Нюркой. А козу? Да маленькая такая серая, с черной точкой. Манькой зовут. Тимур,